Я хочу сказать тем, которые видели Бучу, Ирпень и другие города по телевизору. В реальности это по-другому. Это, чтобы понять, что здесь произошло, этот геноцид, эти страдания, нужно приехать. Потому что камерой и фотографией это не передать. Я хочу очень ответственно сказать, что украинский народ сейчас воюет за весь мир. Это в полном смысле слова. Они не только за себя воюют, они не только за Европу, Европейский Союз, а за весь мир. Потому что то, что натворила здесь русская армия, это как геноцидом не назовешь. Это нельзя объяснить, как просто уничтожать дома граждан. Да. Это не война между... Все это не война между... борьба между военными. А просто убивать людей, которые идут в магазин или пытаются помогать своим согражданам. Это геноцид. Мы, конечно, будем рядом с вами в этой трагедии. Ее нельзя, даже если Молдова прошла через войну, я честно скажу, несопоставимо. То, что творится, к сожалению, еще творится в Украине. Но я уверен, что сейчас рождается и закаляется украинская нация. И то, что вы показали, пример того, что вы боретесь за свою землю, за свои дома, за своих детей, матерей. Вот такой мотивации у оккупантов нет. Да, у них нет, потому что они попали в цивилизованную страну, да, не понимая, как устроено вот это ваше общество, мирное общество, общество, которое хочет и видит себя частью Европейского Союза, Европы. И это правильно. И Украина должна быть и имеет право, полное право стать частью Евросоюза, семьи, европейской семьи. Мы будем помогать. Мы с первых дней, как одна из стран на пути беженцев, это женщины были, это дети, это старики. Мы помогали, будем помогать, будем их лечить, будем их в школах нанимать на работу. Мы их принимаем как наших, вне зависимости, чем он болеет, какая у него нужна операция и так далее, и так далее. Помогали и будем помогать, потому что ваша боль – это наша боль.